Салем Достар! Здравствуйте, друзья! С вами снова Анастасия. Сегодня у меня мастер-класс по вязанию вот такой косыночки из хлопковой пряжи. Для вязания вам понадобится пряжа двух цветов. Можно, конечно же, использовать и один цвет. И крючки 3 и 2,5 миллиметра. Ну и, конечно же, ваше вдохновение и хорошее настроение. Ну что ж, приступим к мастер-классу. Приятного вам вязания! Пряжа зеленого цвета у меня вот такая, Ланоса Папилон. И здесь в 50 граммах 210 метров, цвет у меня 17. Схему оставлю в описании, также можете сделать скрин с экрана. Крючок беру 3 миллиметра. Делаю колечко амигуруми. И провязываю 3 воздушных петли. Это первый столбик. Провязали первый столбик. Дальше вяжем 2 воздушные. И далее нам нужно связать еще 7 столбиков с накидом. И между ними по 2 воздушные. Столбик с накидом, 2 воздушные. Столбик с накидом, 2 воздушные. Столбик с накидом, 2 воздушные. И так далее. Всего должно быть вместе со столбиком подъема быть провязано 8 столбиков с накидом. 4 провязали, еще 4. И не забываем, что между столбиками провязываем по 2 воздушные. Провязали последний столбик. Дальше 2 воздушные. Затягиваем колечко амигуруми. И закрываем ряд. Готово. Первый ряд провязали. Во втором ряду в арочку, получившуюся из воздушных, мы провязываем 2 воздушных, 3 столбика с накидом и полустолбик с накидом. И так в каждую арку получается по 5 столбиков. Всего у нас получится по кругу 8 лепесточков. Мы закончили на уголке. Соединительным столбиком переходим в арку. Провязываем 2 воздушные. Дальше сюда же 3 столбика с накидом. 1, 2, 3. Полустолбик. И переходим на следующую арку. Полустолбик. 3 столбика с накидом. 1, 2, 3. Полустолбик. И переходим в следующую арочку. Полустолбик. 3 столбика с накидом. 1 провязали. 2, 3. Дальше снова полустолбик. И так до конца. И закрываем ряд. Готово. Переходим на третий ряд. Из этой точки, в которой мы сейчас находимся, провязываем 3 воздушных. Дальше 5 воздушных. Столбик с накидом между цветочками. Затем начинаем формировать угол. Здесь мы провязываем 7 воздушных. Опять провязываем между цветочками столбик с накидом. Далее 5 воздушных, столбик с накидом. 7 воздушных, столбик с накидом. И так далее до конца ряда. Итак, 3 воздушных,
Далее еще 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Сейчас провязываем столбик с накидом, вставляя крючок между лепестками. Далее формируем уголок, вяжем 7 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Снова столбик с накидом, крючок вставляем между лепестками. Пять воздушных. Далее провязываем снова столбик с накидом, крючок вставляем между лепестками. Далее 7 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Столбиком с накидом соединились между лепестками. Дальше 5 воздушных. И так далее до конца ряда. Чередуем 5 воздушных и 7 воздушных. Провязали последнюю цепочку из 7 воздушных и присоединяемся. Напомню, здесь у нас было 3 воздушных. Закрываем ряд. Готово. И последний ряд. Там, где было у нас 5 воздушных, провязываем 4 столбика. Здесь у меня по схеме 1 воздушная, но я провязываю по 2. Если при этой толщине крючка и при этой толщине нити провязывать по 1 воздушной, получается слишком туго, поэтому я вяжу по 2. Вы смотрите по вашей плотности вязания, по толщине вашей нити и толщине крючка, как будет ваш квадратик смотреться лучше. Так, далее перехожу в арочку, 3 воздушные, это первый столбик. Далее провязываю еще 3 столбика. 1, 2, 3. Вот мы провязали 3 воздушные и 3 столбика. Всего 4. Далее 2 воздушные. 1, 2. И перехожу на уголок. 3 столбика, 2 воздушные, 3 столбика. Вяжем в арочку, где мы набирали 7 воздушных. 1, 2, 3, 2 воздушные и еще 3 столбика. 1, 2, 3. Дальше снова 2 воздушные и переходим на эту арочку, где у нас было 5 воздушных. Сюда вяжем 4 столбика с накидом. Вот мы провязали эти 4 столбика. И далее до конца ряда вяжем точно таким же способом. И вот готов мой квадратик. Осталось только закрыть ряд. Здесь я ниточку обрезаю, вытягиваю. Здесь нужно было провязать не 2 воздушные в конце, а 1. Поэтому вытягиваем. Здесь петелечку немного больше раскроем. Теперь вставляю иглу между первым и вторым столбиками. Теперь вставляю иглу в ту же петлю, из которой вышла нить. И стараясь вот здесь слишком не затягивать, заправляю хорошенько эту ниточку.
И также прячу нить от набора. Готово. И обязательно перед соединением квадратики нужно отпарить. Теперь нужно связать треугольник. Что мы делаем для этого? Для этого делим формулу напополам. Также делаем колечко амигуруми. Вот тут, где у нас я положила крючок, поделила элемент напополам, вот где крючок проходит, там будет у нас идти либо воздушные петли, если это начало ряда, а если конец ряда, это будет идти столбик с накидом. Итак, начинаем. 3 воздушные, далее 1 воздушная. Здесь у нас вместо 3 воздушных получается столбик с накидом. Дальше 2 воздушные, столбик с накидом, две воздушные, столбик с накидом, снова 2 воздушные, 1 столбик, 1 воздушная и завершаем ряд столбиком с накидом. Две воздушные, столбик с накидом, 1 воздушная и столбик с накидом. Готово. Провязали первый ряд, затягиваем колечко амигуруми. И переходим на второй ряд. Мы сейчас в этой точке свяжем 3 воздушные, столбик с накидом, полустолбик с накидом. Далее у нас идут 3 полноценных лепестка, так же как вязали и в обычном квадрате. И дальше, так же как вот с этой стороны, провяжем полустолбик, столбик с накидом и завершающий тоже столбик с накидом. Итак, 3 воздушные, переворачиваем. В эту же арочку провязываем еще 1 столбик с накидом. Дальше полустолбик. В следующую арочку вяжем полноценный лепесток, полустолбик. 3 столбика с накидом. 1, 2, 3, полустолбик. Переходим в следующую арочку. Итак, еще 2 лепестка. Дошли до последней арочки, и здесь у нас полулепесток. Полустолбик, столбик с накидом, и еще 1 столбик с накидом. И мы сейчас вот в этой точке провязываем 3 воздушные, поднимаемся на новый ряд, провязываем 3 воздушные, затем столбик с накидом между лепестками, 5 воздушных, столбик с накидом между лепестками, 7 воздушных, столбик с накидом между лепестками, 5 воздушных, столбик с накидом, 3 воздушных и столбик с накидом. Итак, 3 воздушные, переворачиваем, еще 3 воздушные, столбик с накидом между лепестками. Далее 5 воздушных, 1, 2,
3, 4, 5. Столбик с накидом между лепестками. Далее 7 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И столбик с накидом между лепестками. Дальше 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. И столбик с накидом между лепестками. Далее 3 воздушных и столбик с накидом в уголок. Готово. И мы сейчас вот в этой точке, это завершающий ряд, провязываем для подъема 3 воздушные, затем еще одну воздушную, 3 столбика, 2 воздушные, 4 столбика, 2 воздушные, 3, 2 воздушные, 3 и так далее. Итак, поднимаемся на новый ряд 3 воздушными, переворачиваем. Далее еще одна воздушная и в эту арочку 3 столбика. 1, 2, 3. 2 воздушные и в арочку следующую 4 столбика. 1, 2, 3, 4. 2 воздушные и провязываем уголок. 3 столбика с накидом, 2 воздушные, 3 столбика с накидом. 1, 2, 3, 2 воздушные и еще 3 столбика с накидом. 2 воздушные, 4 столбика с накидом. 1, 2, 3, 4. 2 воздушные, дошли до уголка и сюда провязываем, так же как и с этой стороны, 3 столбика, воздушная и последний столбик с накидом. 3 провязали, воздушная и последний столбик. Готово. Обрезаем ниточку. И нить от набора тоже заправляем. И напоминаю, что перед соединением всех элементов обязательно нужно детали отпарить. Теперь складываем детали вот таким образом. У меня квадратик получился примерно 7,5 на 7,5 сантиметров. И я возьму вот такую пряжу, также хлопковая пряжа, и соединю элементы этой пряжи соединительными столбиками. Я вам покажу, как соединять детальки, а вы без труда сможете соединить таким образом все элементы между собой. Обратите внимание, как я сделала здесь. Начала отсюда, дошла до уголка и пошла в бок. То есть здесь мы тоже можем сделать точно так же. Дойти до уголочка и пойти сюда. Таким образом, не обрезая нить, мы тоже можем соединить элементы. Соответственно, здесь мы можем сделать вот так. И здесь вот так. Меньше у нас будет обрезков нити. Я возьму крючок потоньше. И будем соединять за передние полупетельки. И здесь на углу было провязано 2 петли. Подхватываем одну петлю, одна остается в ряду. И с этой стороны точно так же. Нить должна находиться снизу. Первую петельку будет провязать неудобно, но затем все будет просто. Итак, протянули нить через 2 подхваченные петельки. И теперь провязываем
рабочую нить. Нить от набора подтягиваем. И так идем шаг за шагом, соединяя элементы петелька в петельку. Вот таким образом, и сильно не затягивайте. Дойдем до угла и покажу здесь, как я присоединяюсь к следующим двум деталям. Итак, дошли до угла. Здесь делаем все то же самое. Подхватываем из двух воздушных петель одну, только за переднюю стеночку. И соединяем. И дальше идем также петелька в петельку. Вот таким образом соединили между собой детали. Теперь давайте провяжем до края, а затем пойдем вот сюда. Вот дошли до края. Здесь осталась одна петелька провязать. Здесь подхватили с этой стороны и подхватываем краешек следующей детали. Вот таким образом. И теперь можно провязать эту сторону. И здесь делаем все то же самое. И тут, дойдя до пересечения, вяжем прям по нему и доходим также до края. И вот дошли до пересечения. И вот таким образом провязываем. Таким образом соединяем все детали, а затем будем делать обвязку по краю. Итак, сейчас мы будем делать обвязку по краю пряжей бежевого цвета. А завязки и вот эту вот планочку обработаем, обвяжем пряжей зеленого цвета. Поэтому сейчас внимательно работаем только вот с этой стороной. Начинаем от угла и будем делать обвязку соединительными столбиками только за заднюю полупетлю. Вот так. То есть у нас вот здесь косичка, у нее есть передняя полупетля и задняя. Передняя полупетля и задняя. Вязать будем за заднюю. Вставляем крючок за заднюю полупетлю крайней петли. И делаем обвязку соединительными столбиками.
Вот таким образом все очень просто. И таким образом самостоятельно обвязываем до второго края. И тут один нюанс. Дошли до уголка косынки. И здесь у нас на углу 2 воздушные. Провязываем одну соединительную петлю на углу. Дальше 1 воздушная. И переходим на другую сторону. То есть для того, чтобы уголок оставался острым, мы здесь провязали 1 воздушную. Закончили делать обвязку. Теперь переворачиваем на другую сторону. Одну петлю пропускаем, вставляем крючок в следующую, но не за всю петлю, не вот так, а только за переднюю стенку. И в эту петельку провязываем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Одну петлю пропускаем, крючок вставляем в следующую. Также провязываем только за переднюю стенку столбик без накида. Дальше также одну петлю пропускаем в следующую петлю. Вяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Одну петельку пропускаем и в следующую провязываем столбик без накида. Опять одну пропускаем, в следующую вяжем 5 столбиков без накида. 3, 4, 5. Одну пропускаем, в следующую провязываем 1 столбик без накида. И таким образом обвязываем весь внешний край косынки. Закончили. Ниточку обрезаем, закрепляем. И теперь будем вязать завязки и обвязывать край пряжей зеленого цвета. Вяжем цепочку из воздушных петель длиной 40 сантиметров. Готово. Провязали воздушную цепочку 40 сантиметров. Теперь присоединяемся к краешку по лицевой стороне. И идем до края столбиками без накида. И самостоятельно делаем обвязку столбиками без накида до края. Провязали до второго кончика. И здесь также набираем воздушную цепочку длиной 40 сантиметров. Итак, мы провязали с одной стороны
цепочку из воздушных петель 40 сантиметров. Затем по краю косынки сделали обвязку столбиками без накида, дошли до второго края и здесь также связали цепочку 40 сантиметров. Теперь разворачиваемся. Делаем одну воздушную петлю подъема и дальше вяжем столбиками без накида. Возьму крючок потоньше. Вот такая у нас получится завязочка. Провязываем так по всей длине. От одного края до второго. И косынка будет готова. Провязываю последние столбики на второй завязке. И вот эти обе ниточки спрячем в ряд. Ну что ж, косынка готова. Давайте измерим. Размер у меня получился 48 на 22 сантиметра. Данная косынка по размеру подойдет взрослому человеку и подростку. А если вы по этому способу вязания захотите связать детскую косынку, нужно просто убрать один ряд элементов.